сейчас уеду. Надо стараться убежать. Давай, давай. Мам, это, спустись за мной, ладно? Зараза, фонарика снят. Медведь! У меня такой фонарик надо, который все время перезаряжать. А на это уходит время. Зараза, фонарик не работает. На это уходит время. Зараза. Ничего, нифига не видно. Рыба, бочки. Зараза. Где папа? Где машины? Куда? Куда мне идти? Сразу ничего не видно. У меня фонарик гаснет. Ничего в камере. О, зараза. О, нет. Ну, я, по-моему, внутри. А? Ничего, ничего. Она сейчас придет. Подробные условия информационной организации акции узнаете на билайн.ру. Кредит предоставляется КБ ООО «Ренессанс Кредит». Лицензия Банка России номер 3354 от 26 апреля 2013 года. Чтобы вы не резали семейный бюджет, МВидео режет цены. С 6 по 26 сентября МВидео снизит до 50% покупки в рамках любого бюджета. Так мультиварка Тиваль с 42 авторежимами со скидкой 50% всего за 6990 рублей. МВидео. Нам не все равно. Подробности и ограничения в магазинах. Дамы и господа, уникальное средство от осенней хандры. Новый Mercedes-Benz. Только в сентябре. C-класс Sport. 2 миллиона 120 тысяч. 2 миллиона 950 тысяч рублей. Новый КЛС Sport коллекция. 5 миллионов. Где же? Не гасни телефон, не гасни. Ты самый опасный для меня. Как друг без друга прожить дня? Как ты самый опасный для меня? Как нам друг без друга прожить дня? Как ты самый опасный для меня? Для меня, для меня. Я разгадаю тебя как судоку. По вертикали, горизонтали сбоку. Как Алло, светофор, спаси меня. Алло, меня увозят. Нет, телефон, телефон. Алло. Себя в тебе я брутал. Зараза, да почему же фонарик не работает? Придется без фонаря идти. По-моему, это дом моей бабушки, если я не ошибаюсь. Иду. Тише. Блин. Где? Ой, я не могу его достать. Так.
Привет. Прям на 5 секунд. Ну, идемте. Дай нам эту штуку. Ну ты что, бабушку что ли фотографируешь? Нет, и я тут. Ерундой занимайся. Киса. Стеша. А? Как он конфет? Где-то на набережной. Тебя ответ, что ли, туда? Меня сюда завели. А я думаю, я поеду. Нет, тормоза там. Не передумали там. Я заложник. Кир, идем. Пошли. Ну что, Ну, давай. идите. Ладно, если вдруг что завтра погода будет, я сама съезжу на дачу. Я завтра не смогу забрать, ну потому что к 6 часам Я туда. поняла. Так что что? Ну, в субботу пока поеду. Ну, посмотрю. Смотри по погоде. Мы сейчас тоже туда и назад в Казани снять сочетчик. Ладно, давайте. Давай. Ключик потом оставлю. Блин. Опять. Я поснимаю видео. Я как будто заложник здесь. Я хотя реально заложник. Help me. Fucking bad. Сошел не в ту машину. Зараза, придется там посидеть. Наконец-то можно выйти из машины, только на пару минут. Зараза, что такое? Какой-то хоррор настоящий. Куда мне идти? Только один фонарик видно. Дерево. Пошли. Перезарядка. Зараза, что это было? Блин. Брат, это ты? Нет, брат, не надо. А!
Искоса пахнет. Ни туда нет. Выхода нету. Только бы. Записка. Говорит, стучится какой-то мальчик. Привет, я же не вижу. Чего совсем? Я Андрюс. Ну ты че, я запишу, звоните. Да, конечно. Кирилл, ну не балуйся. Короче, давай, выздоравливай. До свидания. До свидания. Давай. Дальше. Че, пешком пойдешь? Пошли.